Маринуй свою душу в растворе Его благодати. Когда кажется груз тяжелее, чем сможешь нести, от тебя ничего не зависит. Ослабь свою хватку и тревоги свои у подножья креста отпусти. Растворяй свои чувства в крутом кипятке Его истин, когда тонешь в тумане ночном неуемных тревог. Обязательно утро наступит, и все прояснится, и навстречу тебе выйдет твой побеждающий Бог. Подчиняй свои мысли шальные Ему в послушание, когда вязнешь в болоте своих справедливых обид. Помни, это Отец допускает в тебе испытания, и Он сам своей силой в тебе эту боль победит. Принимай свою немощь Его окрыляющей силой, даже если сегодня тебя прижимает к земле. Знаешь, то, что мы дышим, уже безграничная милость. Окунись в Его план с головой и себя не жалей. Пропитай себя тайнами воли Его необъятной, и Его путь совершенней твоих идеальных путей. В том и есть красота, непонятный секрет благодати. Он берет нашу слабость и сильным становится в ней.